дворе 21 год новый, как мы обещали, сегодня мы попытаемся завести этого оранжевого монстра. Как вы могли видеть, что нам его подарил подписчик, можно сказать, на Новый год. И это было последнее видео в прошлом году. Кто не видел, как мы его забирали, откуда забирали, как он приехал к нам на базу, ссылочку на видео я оставлю в описании под видео, так что заходите, смотрите. Кто первый раз смотрит наш канал и кто не видел предыдущее видео про этого дракона. Москвич Азелковский, 412, 1975 года выпуска. 20 лет он простоял в гараже сарае, так скажем, потому что полноценным гаражом это укрытие называть проблематично. Последний раз автомобиль заводился по утверждению хозяина 5 лет назад. На машине отсоединен радиатор, что-то там не хватает в задних тормозах, но ездить мы сегодня не планируем, поэтому даже не спускаем с лафета, точнее машину, потому что автомобиль поедет на мойку, ну что, сами понимаете, сами мы мыть не будем, ибо на улице -2. И это, кстати, вот как нам пишут, и люди смеются в комментариях, да, говорят, ребят, разве это у вас там +8, +9, у нас -35, у нас -40. Да, у нас как-то щадящая зима в этом году, хотя скоро обещают -18. Ну, поживем увидим. Конечно, уже немножко машину я поразглядывал, посмотрел, да, не хватает некоторых запчастей. Хранение автомобиля было, так скажем, не очень, поэтому практически весь хром пойдет под замену по кузову. Такой откровенной гнили я не нашел, но присутствует чуть-чуть. Потом видно, первый ее хозяин, который отъездил на машине половину, да, вот 45 лет автомобилю, и получается 46 уже год. 25 лет, 26 лет пользовался один человек, первый хозяин, который на нем накрутил 57 тысяч километров. Видно, дедушка так немножко налево, когда выезжал, выворачивал задом, постоянно страдала у автомобиля левая сторона. Ну что вот видно, что крыло уже красилось и покрашено, даже как вы писали в комментариях, в сельских условиях, но и машина из села, поэтому явно, что условий СТО и покрасочных боксов там просто не было. И потом после покраски опять что-то синее, где-то забор был зацеплен. Но это уже такие вот нюансы, все-таки автомобилю, давайте на секундочку, 45 лет. Мы запаслись бензином, мы запаслись аккумулятором. Сейчас я проверю уровень масла, потому что, ну, кто его знает, есть оно там или нет. Надеюсь, что оно там есть. Менять мы масло не будем. Запуск будет такой, ребят. Мы его заводим, если он заводится, он работает секунд 20-30, мы его слушаем и глушим. Почему? На улице мороз, антифриз сюда заливать глупо, поэтому воду потом сливать тоже не хочу этим заморачиваться. Плюс ставить сейчас на место радиатор надо подключать. Я думаю, что это судьба автомобиля в будущем, когда мы начнем его, например, заниматься реставрацией. Потому что я еще сам толком не знаю, что будет с этим автомобилем. А сейчас самое главное, интересно, заведется, не заведется. Главное, чтобы был уровень масла. Потому что без масла заводить точно нельзя. И опять же, на масле, которому может быть 20 лет, машине работать не есть гуд, поэтому и запуск будет кратковременный. Так, ну что, попробуем открыть капот. Ну, вот, блин, вроде бы открыт, но не хочет. А ну, Сереж, потяни, пожалуйста, за рычажок, что-то не хочет он у нас. О, все, есть. Все заиндивело. О, кстати, зря брал. У нас тут еще куча оригинальных каких-то болтиков, гаечек на 10. Кстати, я думаю, что так, масло у нас присутствует. Серединка между минимумом и максимумом. И, кстати, масло жидкое даже. Я думал, там уже что-то будет хуже. Так, сейчас мы попробуем его... Блин, не с той стороны я залез. Вот. Подкачать топливо, даже интересно, есть в баке. Сначала установлен аккумулятор. Сереж, подай, пожалуйста, аккумулятор. Сегодня нам помогает Серега. Так, за кадром. Вот. Почему мы не снимаем его с лафета, друзья? Как я и говорил, я хочу его отмыть, помыть, чтобы у нас был фэн-шуй. Вот. Так, опа. Так,
Это, по-моему, не так я поставил аккумулятор. И заодно помыть лафет. Поэтому, чтобы не стаскивать, тем более, говорю, кататься мы не планируем. Это минус. Точно? Провод длинный, куда он пошел? Точно. Потому что этот на стартер идет на втягивающий. Значит, еще есть выключатель массы? Так. А я думаю, что выключатель массы, конечно, тоже может быть. Кстати, мы об этом не уточняли. Ищи, куда провод пошел. Длинный. Он не сразу к низу пришел. Но он внутрь уходит. Значит, там может быть... А мы сейчас проще включим зажигание, посмотрим. Ну. Тут еще какие-то тумблера. О! Да, я вижу. И свет в салоне загорелся, и поворотник замигал. Тут, получается, из-за этого рулевая колонка и разобрана. То, что тумблер поставили, скорее всего, что-то с замком зажигания. Опа! Осторожней. Так. Вот у нас бензонасос. Ха! Не понял юмора. А вот все, вот она лежит. Ага. Так, у нас все будет гораздо проще. Тут у нас вообще снят шланг. С этого, видно, бензобак надо еще и мыть. А ну, Сережа, давай бутылку. Все-таки не зря набирали бутылку. Я думал, конечно, мы сейчас сделаем. Ну, давай попробуем, конечно, закачать сначала. Тут у нас даже снят топливный шланг от бака. Блин, короткая. Надо было полную заливать. Да, подожди, сейчас. Бутылка же у нас такая, гнется хорошо. Слушай, на удивление, бензонасос качает. В основном у москвичевских бензонасосов болезнь. Вот москвичей у меня много. Сколько не ставь ремкомплекты, друзья, они постоянно, по крайней мере, пишите в комментариях, может быть, это только у меня такая карма. Когда долго постоит машина, всегда надо подливать бензин в карбюратор, как говорится, немножко возбудить автомобильчик. Здесь качает, я рад. Так, масло есть, аккумулятор поставили. Ну, а теперь час X. Опа. Ох, и коробка тут. Вот тут, по-моему, масло точно заиндивело. Так. Это дворник. Кстати, и работает дворник. А ну, дай-ка попробуем. Сядем. Ха! Что-то не хочет он. Ого! О! Попытка номер 2. Поехали. Давай. Работает, друзья. Где-то сечет, конечно. Работает. Даже бойко. Даже бойко, единственное, где-то, по-моему, с-под штанов, да, сечет? Ну, оно не совсем сечет, обгорает что-то и ставит. Хорошо, друзья, 5 лет простоял автомобиль. В принципе, я думал, будет чуть-чуть дольше. Но если так разобраться, всего лишь каких-то, ну, у нас манипуляция, наверное, 5 минут, Серега, да, ушло? Ну, с аккумулятором. С аккумулятором, да, там, с бутылкой. Но без заливки в карбюратор. Да, без заливки в карбюратор бензонасос сработал на раз. В принципе, как хозяин сказал, что он 5 лет назад его завел с полпинка, так оно и есть.
Ну, кстати, вот это тоже карма кузницы тест-драйва, ребят. То здесь сам мы заводили. Так хотелось снять какой-то экшен, что мы долго с ним мучаемся, он завелся с полтыка. Что москвич? Он опять завелся с полтыка, блин. Не, с одной стороны, это хорошо. Да, и двери, кстати, хорошо закрываются, заметил? Да. Четко. А что не четко, отсоединяем, чтобы у нас, не дай бог, ничего. Да, бензин снимай. Вот. Чтоб не замкнуло и не наделало нам беды, как говорится. Ну что, друзья, двигатель-то работает. Говорю, что дальше? Конечно, немножко удручает его состояние в некоторых нюансах. В некоторых нюансах он действительно крут для своего возраста. Тем более, говорю, мне 412 москвичи нравятся, и с учетом того, что это у нас первый 412, какой-либо ни был. Нет у нас больше других 408 валом, какие хочешь. 12 первый. Ну вот. Плюс пробег автомобиля, кстати, вот писали в комментариях, там пробег больше. Да не думаю, что больше. Просто, ребята, друзья, вы знаете как, все-таки 45 лет. Вот мне еще 45 нету, и, наверное, выгляжу хуже, чем этот москвич. Вот. Так заметьте, я, наверное, в более уютных последние 20 лет условиях провел жизни. Москвич работает, это радует. Пишите в комментариях ваше мнение. Кстати, вот мне интересно, вы ожидали, что он так быстро заведется? Я, если честно, думал, все-таки он мозги пошпарит, хоть чуть-чуть. Вот мне интересны ваши ожидания. Тут надо было сразу вначале сказать, ставьте на стоп, ставим ставки, заведется, не заведется. Ну, порадовал москвичок. Я думаю, что морозы пройдут, я хочу его отмыть, отогнать вместе с лафетом. И тогда мы уже будем больше понимать, что это такое. Потому что есть очень много таких странных вещей. Я так понимаю, это была какая-то антикоррозионная обработка. Вот. Поэтому, друзья, автомобиль интересный. Это тоже кусок нашей истории. Тем более цвет такой интересный. Кстати, вот меня подмывает, вот я уже так думал, знаешь, что Сереж сделать с него? Вот с него классно бы получился бы милицейский автомобиль, цвет такой же. Да, да. Набить синие полосы, поставить рацию, поставить матюгальник с синим проблесковым маяком на штанге. И получится мусоровоз. Потому что действительно такие автомобили служили в советской милиции. Потому что автомобиль на свое время действительно был очень неплохой. Как по динамическим характеристикам, так и по дизайну и по комфорту. Потому что давайте не будем забывать, что это в принципе рестайлинг 408-го москвича. А 408-й москвич, на секундочку, 64-й год. Это не зря их покупали за границей так много, так хорошо. И проклятые капиталисты давали свои инвалютные, как говорится, рублики, да, сбережения превращали в инвалютные рубли. Вот. И помогали закупать в стране Советов оборудование, эти денежки, тот же самое зернышко. Вот. Ну, много чего мы покупали за валюту. Поэтому в начале, когда эти автомобили вышли в серию, большинство их уходило на экспорт, потому что СССР нужна была твердая валюта. Итак, друзья, динозавр из прошлого завелся, машинка меня порадовала. Но дальше подождем, говорю, хотя бы такой нормальной погодки, чтобы его реально отмыть, чтобы увидеть всю глубину глубин. Вот. Потому что вот я смотрю, вы знаете, вот сверху с этого ракурса лучше видно, что красилась в принципе вся морда полностью. Капот, два крыла. Куда-то дедушка въезжал, такой был активный пользователь автомобиля, автомобилист со стажем настоящий, как говорится. Потому что если взять крышу, дальше бочины, вот вся задняя часть, вот это даже часть передняя, воздухозаборник, все видно, что краска в оригинале с завода. Ну, такой нам достался. Вот. И, честно говоря, конечно, очень хочется привести его в надлежащее состояние. Друзья, вот такой вот был небольшой выпуск. Москвич нас не порадовал
трудоемкостью процесса запуска двигателя. Завелся быстро и отлично. Или порадовал, не знаю. Пишите опять же в комментариях, что вы об этом думаете. Не забудьте подписаться на канал. И не забывайте, мы куем тесты для вас на земле, на воде и на лафетах с москвичами 412. До новых встреч, друзья. Пока. Для тех, кто досмотрел видео до конца, маленький бонус. Давайте посмотрим, заведется ли этот зверек вот с этой вот елдовины. Я думаю, что про назначение вот этой изогнутой железного прута, так скажем, многое молодежь даже не знает. Сейчас покажу. Только для этого придется обратно, конечно, поставить аккумулятор и банку с бензином. Опа! Это такая мысль пришла во время съемок уже. Точнее, после завершения съемок. Опа! Сейчас я зажигание включу. Ну, стоп. Есть. Зажигание есть. Опа. Кстати, последний раз, друзья, заводил машину с кривого стартера. Это ЛАЗ-699. Очень давно. Что-то не попадает он. Попал назад. Оп. Попал? Да, все. Ну что? Пробуй. О, что-то сопротивляется. Я думал так. Да тут, зараза, трос мешает. Не хочет. Одно скажу, что компрессия хорошая. Опять вылетел. Не попал. Не попал. Оп, попал. Фу. Да, аккумулятор надо всегда держать наготове. Даже не хватает, зараза. Да. Хочешь попробуй? Попробую. А ну, любитель газонов. Смотри, там осторожно, рука об трос. Ага. А как хочется крепко выругаться, да? Да, да, тут какой-то матери просится. Не хочет, а компрессия хороша. Хороша. Надо верить спидометру. С него даже гайки уже посыпали. Не дает. А ты зажигание включил? Да. Дай проверю со стартера. Давай. Ради прикола. Пальцы. Да, давай. Да, не хватает нам мощи. Ну давай еще попытка. Попытка number one. Так, зажигание где? Не попал. Не попал. Вот так был, попал. О! О! Было, да? Чуть-чуть было. Не хочешь? Вернул зажигание? Ну только что 15, конечно, верну. Фу. Ну давай еще раз. Может, если нагреть ее, тогда да, но тогда неинтересно. Если можно было нагреть, зачем был закрывать стart? Согласен. Ну, судя как двигатель работает, зажигание все отлично настроено. Да, четко запускается все. Фу, ну еще раз. Не. Я сдаюсь.
А то сейчас за мной приедет скорая помощь. Ну, пнула один раз так, что аж чуть руку не выбила. Скутер, крути, как никогда не крутил. Не. А вот ради прикола, давай еще раз с этого. Ну да. Легкое движение. О. Ну, бензин заводится. Ну, друзья, что могу сказать? Хоть что-то у меня сегодня не получилось. Ну, не шмогла я, не шмогла. Ну, такой вот маленький бонус. Я думаю, хоть посмеялись. Фу. А я нет. Реально надо брать тонометр, проверять. Фу. Ну, что мы узнали, что компрессия действительно у него классная. Да. Фу. Ну, на этом все. Так, ну что, теперь надо аккумулятор на место. Кривой стартер на место, он с этого. 408E. Что это? Блин, пипец, мы его погнули. Ты посмотри, да. И так, и так. То есть это не мы обессилили, силы у нас Да. пока было. А это заводской же. Заводской настоящий. Блин, пипец. И так, и так. Слушай, а мы машину не погнули случайно? Мопеды, мотоциклы, грузовики, автобусы, легковой транспорт. Ребята, это кайф.